Улыбнись. Я ориентир по облаку беру. Мам! По облаку. Сын за рулем. Я по облаку иду. Я думал, ты по воде. Вот идем в Воронеж, Honda 20, где-то баллов 5, волна где-то метр-полтора, Я прыгаю. иногда бывает чуть больше. Ой-ой, смотрите. Ай! Это полный взгляд. Волна короткая, очень опасна. Пытаемся пройти, не спеша, малой скоростью. Не было бы стекла мозгового. Мотор ведет себя хорошо, запас мощности хороший, лодка просто замечательная. Не дает врезаться в волну, поднимается над волной.